Добрый денечек. Сегодня заехал в Тойоту. Не удалось мне сегодня решить свой вопрос, но вопрос в стадии решения. Я не буду пока говорить, сделаю подробный ролик, как я все это решал. Будет очень интересно. А, Хочу сказать следующее по поводу наличия машин. Вот я сказал, что машин нет, и это вызвало реакцию такую определенную у зрителей. Действительно, в машине стоят только, в салоне стоят только тест-драйвовые машины. То есть это три старых тест-драйвовых машины. Нет, две. Стоит RAV тест-драйвовые Camry. И две новых тест-драйвовых, еще не обклеенных. Это Hilux. Хотя они там как-то называют Hilux. Там написано Hilux, я читаю Hilux. И крузак стоит тоже, говорит, тест-драйвовые. Как бы тоже он вроде как не продается, стоит до кучи. Что касается автомобилей RAV, их можно заказать. Появилась новая комплектация у этих машин. Как я читаю немецкий, изучал стуле, а говорят стайл называется. Ну, стул и стул. Вот. Отличается он только дизайнерскими заморочками, то есть там кресла немножко другие, из прошивки другие, там вставки из кожзама. И на крыше она темного цвета, и там зеркала темного цвета, и на дисках темные тоже есть элементы окраски. Ну, в общем, чисто дизайнерские. На 100 тысяч дороже на предыдущей комплектации стоит. То есть еще одна появилась, ну, как бы, по сути, это все та же самая машина. А RAV в такой комплектации, как у меня, это 2 литра полный привод, комплектация комфорт, стоит сейчас на 500 тысяч дороже, чем год назад. То есть это 2 миллиона 300 тысяч без допов. Машину заказать без допов крайне будет сложно вам. Крайне сложно. Сказали, что есть одна на февраль, и она уже с допами на 70 тысяч. Поэтому ситуация следующая. Toyota не хватает. И еще фишка в следующем, что Короллы, Camry, по-моему, Короллы, их вообще в принципе нет. Их заказывать на июнь, на май можно. Fortuner есть один на конец февраля, и тоже не факт, что как бы так вот запросто все это будет. Поэтому в Toyota создан искусственный дефицит автомобилей, якобы связан с тем, что линейка останавливалась во время кризиса. В общем, машин действительно нет, их нужно заказывать. Единственное, что радует во всей этой истории тойотовской, кто хочет купить Toyota, единственное, что радует, это то, что не надо в приличных салонах оставлять залог там в 50%. Достаточно, как и раньше, вот, ну, по крайней мере, нам так предложили, оставить 5, и машина будет забронирована за нами. Поэтому всем удачи на дорогах, всем хороших машин, добра, благополучия и здравия. Скоро я сделаю ролик про решение своих проблем. Надеюсь, все получится. Всех обнимаю.